The whole thing! Hooray! Шоколадная ванная. Боже, Дженни такая непослушная, она вся в еде. Мы должны срочно ее помыть. Что же получит Люси? Это не подходит. Нужно найти детский душ. Прости, я забыла. О, Дженни спрятала плитку шоколада в подгузник. И вода в миске стала коричневой. Что будут делать Вульфу и Люси? Как думаете, Вульфа поймает Дженни? Ты что, ничего не видишь? Давай сначала проверим ее. Да! У Дженни спрятано еще много шоколада. Ух ты! Вульфа и Люси молодцы! Правда? Если бы здесь была мама, она бы приготовила нам много еды. Нет! Мама ни за что бы не разрешила нам такое кушать. Папочка! Папочка, где мамочка? Всего лишь конфетку! Всего лишь конфетки! Нет, больше никаких сладостей. Они вредны для здоровья. Эй, детки, вперед! Внимание, тревога! Вперед! Стойте, скоро пойдет дождь! Да нет, не пойдет! Поверьте мне, не нужно ехать! Дорогая, не волнуйся, мы поедем! Нет! Да! Нет! Да! Нет! Да! Нет! Нет, хватит болтать! Мы останемся дома! Пускай мама остается, а мы поедем. Да. Вперед! Итак, несмотря на предупреждение мамы, мистер Вульфу и его дети решили отправиться в поход. О нет, мама Вульфу была права. Бегите!
Скорее назад в палатку! Папа, как больно! О, нет! Ура! Миссис Вульфо пришла в нужное время. Принеси мне теплую бутылку из машины. Не волнуйтесь, я здесь, я здесь. Мистер Вульфо и его дети измучились из-за тяжелой ночи. О, мама Вульфо такая заботливая. Прости, мамочка. Мамочка, мамочка. I like sun. I like sea. Проходи. Да, битва мамочек. Привет, Пигги. Вот комикс, который ты просил принести. Эй, детки! Ах, разве это не робот, которого Пигги только что видел по телевизору? Нет! Мамочка, пожалуйста! Вульфо стал вспоминать, чем его мама отличается от мамы Пигги. Нет. Пора есть. Вульфо продолжал сравнивать. Ого, выглядит так аппетитно. Ой, оказывается, у мамы Пигги нет очков. Точно. Привет, детки. Пока. Мама! Вульфо, пойдем домой. Пигги, почему ты здесь сидишь? Пигги должен дождаться, когда его мама закончит продавать. Ага. Все в порядке, можешь пойти с нами. Мамочка! Ага. Тебе нравится этот леденец? Но ты мне нравишься даже больше.